Друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре BMW 3 серии. Дизель, полный привод, X-Drive, М-обвес. Короче, все по-взрослому. Это не обзор конкретного экземпляра, а обзор тройки в целом, как модели. Поговорим, что она из себя представляет, за что ее любят и почему многие считают G20 самой удачной тройкой за всю историю. Я расскажу, как она ощущается на дороге, какие у нее сильные стороны и почему лично я считаю, что это машина, в которую садишься и понимаешь: все, можно ехать хоть в Сочи, хоть за шаурмой через дорогу. Одинаково приятно. Но это только начало. После этого ролика будет еще 2 видео. В следующем покажу уже конкретно этот экземпляр. Сделаем полную диагностику, проверим кузов, толщину краски и разберемся, где страховые ремонты действительно страшные, а где просто жизнь случилась. И если вы из тех, кто при слове окрас сразу представляет сварку, ржавчину, трагедию, обязательно посмотрите, я вам кое-что расскажу. А потом будет 3-е видео, уже про минусы. Я расскажу все, что мне лично не зашло в G20, хотя этих минусов не очень много, но тем не менее какие-то все-таки есть. Расскажу все без фильтров и дипломатии, так что устраивайтесь поудобнее, наливайте кофе. Сегодня посмотрим, что из себя представляет современная тройка и почему это, пожалуй, один из самых честных автомобилей, который сейчас делает BMW. Итак, погнали. Итак, что это за машина и почему она особенная? Перед нами BMW 3 серии в кузове G20, 21 год выпуска. Это уже не просто тройка, а полноценный представитель нового поколения с цифровым интерьером, другой архитектурой шасси и современным дизелем серии B47. Конкретно этот экземпляр приехал прямиком из Германии, из Мюнхена. Машина имела единственного владельца и полную дилерскую историю. Все обслуживание выполнялось строго по регламенту, с отметками в официальной базе. Последнее ТО проходило в Германии примерно на 100 тысячах километров. И это видно по электронным записям. На момент съемки пробег составляет в данный момент 137 тысяч. Это реальный пробег, подтвержденный, без смоток, скруток и всяких там конфильтров и прочей дряни. Под капотом установлен 2-литровый турбодизель B47 мощностью 190 лошадиных сил, 140 киловатт и с крутящим моментом 400 ньютон-метров. Этот мотор ставился на многие модели BMW от X1 до 5. Считается одним из самых сбалансированных по надежности и расходу топлива. Но здесь он уже немного другой. На автомобиль установлен чип-тюнинг Stage 1, благодаря чему мощность возросла до 240 лошадиных сил, а крутящий момент до 500 ньютон-метров. В итоге эта тройка едет уже заметно бодрее, чем стандартная 320, но при этом остается такой же экономичной. Комплектация здесь действительно достойная. Это версия M-Sport, а значит оригинальный M-обвес по кругу, спортивный M-руль, заниженная М-подвеска, минус 10 мм спереди и сзади, спортивное сиденье с выраженной боковой поддержкой Live Cockpit Professional, полностью цифровая приборная панель с мультимедиа, с навигацией и встроенным онлайн-функционалом. Из комфорта и технологии панорамная крыша, двойные стекла для лучшей шумоизоляции, бесключевой доступ, 3-зонный климат-контроль, подогрев всех сидений, вибаста для зимнего подогрева. Все это делает автомобиль не просто динамичным, но и очень комфортным в повседневной эксплуатации. И самое главное, это не американец и не кореец, а честный немец со всей историей, прозрачным сервисом и без скрытых проблем. Так что перед нами живой пример того, как должна выглядеть и ехать настоящая BMW 3 серии, когда она приезжает напрямую из Европы. Общая суть BMW G20 в такой конфигурации – это точный инструмент, заточенный под контроль. Не спорткар и не комфортный крейсер, а именно сбалансированный механический организм, который делает тебя частью процесса. Шасси и поведение. М-подвеска, кстати, занижена на 10 мм, и X-Drive формирует чувство монолитности, которого не было у F30. Передняя ось стала жестче и точнее, задняя с великолепной кинематикой. Нет плавания, характер привычного 3-серийного хвоста ощущается, но под полным контролем. Руль с умеренной остротой, без лишней нервозности. На входе в поворот ты чувствуешь легкий, едва заметный момент подтормаживания внутреннего заднего колеса. X-Drive перераспределяет крутящий момент мягко, но предсказуемо. На выходе тяга ровная, без провалов. Тяговый дизель вытягивает из середины оборотов. Ощущение, будто машина натянута на дорогу без запозданий в откликах. Даже на сырых или скользких поверхностях X-Drive работает не как затычка безопасности, а как активный элемент драйва, позволяющий выйти из поворота чуть раньше,
с уверенностью, будто под колесами цепкая шершавость асфальта. Что по динамике и ощущениям? Двухлитровый дизель B47 уже на 240 лошадиных сил и на 500 моментов в паре с 8 HP с коробкой. Это не просто разгон ради ускорения, это про поток тяги. Он не взрывной, но без пауз. На трассе запас крутящего момента есть всегда. На 130-140 км в час чувствуешь легкость, будто мотор работает в полсилы. На коротких передачах ощущается небольшой турболаг, но коробка ZF настолько тонко подхватывает момент, что ты этого почти не замечаешь. В спорт-режиме мотор держит обороты. Коробка откликается мгновенно и создается ощущение цельности всего силового агрегата. Комфорт и контроль. Да, М-подвеска жестче, чем хочется в городе, особенно на острых неровностях, стыках и лежачих. Но при скорости выше 60 км в час подвеска начинает работать как нужно, собирает мелкие неровности, не раскачивает кузов, нет лишней вертикальности. Это не жесткость ради жесткости, а контролируемая упругость с правильным демпфированием. Эта тройка не требует, чтобы ты был гонщиком. Она просто делает все правильно, без суеты, без ошибок, без сюрпризов. Когда нажимаешь газ в поворот, чувствуешь, как вся машина собирается в кулак и отдает ровно столько, сколько ты попросил. Вот это и есть настоящий немецкий драйв. Не показной, не пафосный, а инженерный. BMW G20 в этом цвете и с обвесом – это чистая механическая эстетика. Здесь нет крикливости, только плотная энергия в металле. Такой автомобиль не бросается в глаза, он просто притягивает взгляд. Этот оттенок глубокой серо-графитовой металли как идеальный баланс между сдержанностью и агрессией. Днем холодный, стальной, с легким голубым отливом. На закате уходит в графит. Почти черный, с матовым отливом. Цвет подчеркивает линии кузова, играет на ребрах капота и боковых выштамповках. И при этом скрывает пыль, отражает силуэт деревьев, будто зеркало, но не глянцевое, а жесткое. Это цвет, который умеет молчать, и в этом его сила. М-бампера расширенные, пороги и спойлер на крышке багажника превращают кузов из обычного седана в настроенную машину. Каждый элемент здесь не ради красоты, а ради ощущения, что под тобой именно техника, а не транспорт. Передний бампер с крупными воздухозаборниками выглядит агрессивно, но не вульгарно. И это та грань, где форма все еще подчинена аэродинамике. Задний диффузор с раздвоенными выхлопами добавляет ширины, визуально садит машину к земле. Боковые накладки перформанс делают силуэт длиннее и спортивнее, будто кузов натянут на ось. Лазерные фары. Внешний вид. Снаружи эти фары не просто оптика, а часть лица. Они выглядят как сжатые, сфокусированные мышцы. Взгляд уверенный, собранный, будто машина наблюдает за тобой еще до того, как ты к ней подошел. Форма вытянутая, со строгим прищуром. Каждая грань подчинена геометрии кузова. Все натянуто, без округлостей. Это взгляд инженера. Холодный, точный и собранный. Внутри двойная линзованная система и голубой акцент Laser Light. Это элемент не декор, а символ работы лазерного модуля. Днем стекло слегка голубит, а на солнце блестит как лед, а в сумерках появляется жизнь. Мягкое дыхание светодиодов. Лазерные фары. Как же они работают? Вообще, это лазерные фары BMW – это точка, где свет превращается в технологию. Это не просто ярче, это умнее, точнее и глубже. Когда включаешь дальний, кажется, будто дорога перестает быть темной. Она просто существует вся и сразу, на сотни метров вперед. В основе комбинация LED-модуля и лазерного усилителя. При обычном освещении работают светодиоды, а когда требуется дальний, активируется лазерный блок, направленный на фосфорный преобразователь. Он превращает концентрированный лазерный луч в чистый яркий белый свет, который в 10 раз интенсивнее обычных диодов. Главное тут форма луча и интеллект управления. Система анализирует дорогу, встречный поток, пешеходов, разметку и регулирует каждый сектор света индивидуально. В результате освещено все, кроме тех, кого не нужно ослепить. На трассе создается ощущение, будто едешь днем, но без солнца. Дальнобойность достигает 500-600 метров. Свет ровный, с мягкими краями, без пятен. Асфальт становится матовым, читаются мельчайшие детали, и при этом нет бликов даже от мокрого покрытия. Свет просто обтекает дорогу, но не слепя отражением. Так, теперь немного поговорим про дизель B47. Двухлитровый рядный дизель нового поколения с алюминиевым блоком цилиндров и ЛДС покрытием. Здесь нет никаких гильз,
чугунных, как обычно, а здесь чисто покрытие. Это плазменное напыление стали, обеспечивающее минимальные потери трения и эффективность охлаждения. Система впрыска Common Rail 2500 бар и турбина с изменяемой геометрией создают ровный поток момента без провалов. После корректировки калибровок Stage 1 давление наддува увеличено примерно на 0,2 на 0,3 бара. Крутящий момент вырос до 470 ньютон-метров при том же расходе топлива. Мотор работает эластично, тяга доступна уже с 1500 оборотов, и поведение остается плавным и предсказуемым, без перегрузки трансмиссии и без повышения термонапряженности. Тут установлен Mild Hybrid. Мягкая гибридная система 48 вольт. В этой BMW G20 установлен двигатель B47 с системой Mild Hybrid. Это так называемый мягкий гибрид, то есть не тот гибрид, который способен ехать на электротяге, а система, которая поддерживает работу дизеля и оптимизирует его эффективность. В основе его 48-вольтовая электроархитектура, включающая интегрированный стартер-генератор BSG, соединенный с коленвалом, ремнем, литий-ионный аккумулятор небольшой емкости и DC-преобразователь, который связывает 48-вольтовый контур с обычной 12-вольтовой сетью. Стартер-генератор здесь выполняет сразу две функции. При разгоне он работает как электромотор, добавляя 8-11 лошадиных сил и около 60 ньютон-метров крутящего момента. Это помогает компенсировать турбояму и разгружает сам двигатель. При торможении, наоборот, работает как генератор, рекуперируя кинетическую энергию и подзаряжая 48-вольтовую батарею. И вот здесь есть интересный момент. На этой конкретной машине нет М-тормозов, стоят обычные штатные механизмы, но по эффективности торможения вопросов вообще не возникает. Педаль информативная, усилие дозируется точно, а замедление ощущается очень уверенным. Причина в том, что система Mild Hybrid активно участвует в торможении. Когда водитель отпускает педаль газа, стартер-генератор переходит в режим рекуперации и начинает создавать электромагнитное сопротивление вращению коленвала. По сути, часть кинетической энергии автомобиля преобразуется в электрическую. Это дает эффект мягкого замедления, снижая нагрузку на колодки и диски. В результате автомобиль тормозит более стабильно, особенно при плавных сбросах газа. Фактически часть тормозного момента создается электромотором, а механические тормоза подключаются только тогда, когда это действительно нужно. Именно поэтому даже без М-тормозов автомобиль ощущается идеально, сбалансированным по замедлению. С инженерной точки зрения, такая система позволяет снизить нагрузку на ременной привод и стартер, улучшить динамику разгона с низких оборотов, обеспечить более плавную работу системы старт-стоп и включить режим Sailing. Это движение накатом с отключением ДВС при скоростях до 160 км в час. И, кстати, непонятно зачем многие владельцы отключают систему старт-стоп. В этой версии двигатель система реализована грамотно. На холодном пуске мотор запускается обычным стартером, но при прогретом двигатель через ременной стартер-генератор, который плавно раскручивает коленвал без ударных нагрузок. Здесь нет износа ГРМ-системы, потому что она не участвует в запуске, а сама конструкция рассчитана на многократные циклы. Более того, по данным оригинальной технической документации BMW, в двигателях системы старт-стоп и Mild Hybrid применяются усиленные стартеры, цепи, ГРМ, звездочки, рассчитанные на значительно большое количество пусков, чем в классических версиях без этой функции. Так что отключать систему просто по привычке нет никакого смысла. Она не вредит мотору, а наоборот продлевает ресурс и делает работу двигателя мягче и технологичнее. На практике это чувствуется, как при трогании и переключениях мотор работает мягче. Турбина выходит на наддув практически без задержек. Mild Hybrid лишь ассистирует. Это так называемая умная надстройка над обычным двигателем, который не требует зарядки от сети и не усложняет обслуживание. По сути, это еще один шаг BMW к электрификации. Система остается полностью совместимой с традиционной конструкцией автомобиля, но уже работает на уровне управления энергопотоками, делая двигатель эффективнее, а движение более ровным, технологичным и экономичным. Теперь поговорим про колеса и резину. На этом автомобиле установлены оригинальные диски BMW M, стиль 791M Jet Black 19 диаметра. Размерность шин 225/40/19 это у нас спереди и 255/35/19 это у нас сзади. То есть комплект разноширокий. Спереди шина уже, сзади шире и с более низким профилем. Такая конфигурация применяется на заднеприводных и X-Drive версиях BMW, не просто ради внешнего эффекта. Разноширокие колеса дают реальные преимущества в динамике и управляемости.
Спереди легкий и точный руль, сзади стабильность и уверенное сцепление при разгоне. В целом более сбалансированное поведение автомобиля на высокой скорости и в поворотах. Кроме того, визуально машина с такими колесами выглядит плотнее и устойчивее, особенно в М-пакете, где арки позволяют поставить широкую заднюю резину. Какие же особенности эксплуатации? Важно понимать, что такие колеса не взаимозаменяемы между осями. Разная ширина и профиль рассчитаны так, чтобы общий внешний диаметр оставался одинаковым, и все электронные системы DSC, ABS и X-Drive работали корректно. Но кроме самой размерности есть еще один критически важный параметр – одинаковый уровень износа шин. Система полного привода X-Drive очень чувствительна к разнице в окружности колес. Если одно колесо имеет больший износ, его диаметр становится меньше, и система воспринимает это как пробуксовку. В итоге появляется ложное срабатывание DSC, и муфта X-Drive начинает работать с повышенной нагрузкой, а в некоторых случаях система может выдать ошибку по трансмиссии. Какие же последствия неравномерного износа? Если продолжать ездить на изношенных или разных по размеру шинах с разной высотой и шириной профиля, то нагрузка на трансмиссию растет в разы. Муфта X-Drive постоянно подтормаживает и перераспределяет момент, пытаясь компенсировать разницу вращений, и со временем это приводит к ускоренному износу и выходу из строя раздаточной коробки. В общем, чем дольше ездить с такими колесами, тем быстрее приходит конец раздатки. Это, пожалуй, одна из самых частых причин ее поломки на современных BMW с X-Drive. Каков же итог? Разноширокий комплект 19-го диаметра идеально подходит для BMW 3 серии G20 в М-пакете. Он подчеркивает спортивный характер, улучшает динамику и управляемость, но требует внимания. Одинаковая размерность, одинаковая марка и равномерный износ по кругу. Именно от этого напрямую зависит корректная работа системы X-Drive и срок службы раздатки. Теперь давайте коротко о системе Driving Assistant Professional. Это один из самых продвинутых пакетов ассистентов, которые можно поставить на тройку G20. По сути, это целый комплекс камер, радаров и ультразвуковых датчиков, которые постоянно следят за ситуацией вокруг автомобиля. Спереди радар дальнего действия, по углам ближние радары и сонары, плюс фронтальная камера, которая видит разметку, знаки и машины впереди. Благодаря этому система помогает держаться в полосе, видеть автомобили в мертвых зонах и даже предотвращать столкновение сбоку. Если кто-то едет рядом, а вы начинаете перестраиваться, машина сама мягко подрулит обратно. Работает это очень плавно, без рывков и раздражающих сигналов. Адаптивный круиз-контроль с функцией Stop and Go умеет полностью останавливаться и снова трогаться в пробке, причем делает это настолько аккуратно, что пассажиры даже не замечают. На трассе автомобиль удерживается по центру полосы и сам корректирует движение на плавных поворотах. Есть и ассистент парковки, машина может припарковаться сама, как параллельно, так и перпендикулярно, а функция Reversing Assistant запоминает последние 50 метров и способна выехать назад по точно той же траектории. В целом, этот комплекс работает очень точно и предсказуемо. Он действительно помогает водителю не просто ради галочки в комплектации, а в реальной ежедневной езде. И именно этот Driving Assistant Professional многие владельцы G20 считают одной из самых полезных и продуманных опций. Расскажу один интересный момент. Кажется, все просто. Вы дотронулись до руля, и система поняла, что руки на месте. Но за этим внешним простым жестом скрывается целая инженерная наука, запатентованные решения, сложная электроника и физика полей. Не просто датчик под кожей, а аккуратный измерительный прибор, который работает по уникальным принципам и делает то, что на глаз вообще не видно. В BMW это называется Hands-on Detection. Под кожей обода проложено тонкое емкостное кольцо. Контроллер подает на него высокочастотный зондирующий сигнал. Это примерно десятки, сотни килогерц, напряжение порядка вольт и токи микроамперы, и отслеживает электрическую емкость. Когда ладонь касается руля, меняется распределение поля, и емкость сдвигается на единицы и десятки пикофарад. Этого достаточно, чтобы система уверенно зафиксировала контакт. Реакция быстрая – это десятки миллисекунд. Чтобы дождь, конденсат или подогрев руля не путали датчик, работает экранирование и цифровая фильтрация с автокалибровкой. Фон и шумы подавляются, если у вас, к примеру, перчатки. Алгоритм адаптирует порог. Для толстых чуть ниже, для мокрых рук чуть выше. Важно, что система видит именно контакт, а не требование подтолкнуть руль, как это было в старых схемах. Далее статус руки на руле идет в блок ассистентов. Там удержание полосы, АЦЦ, там его сверяют с крутящим моментом на колонке и микроколебаниями угла на руле. Если телеметрия спорная, происходит повторная выборка, меньше ложных отключений и пинков в руль. Если контакт пропал, последовательность предсказуемая, визуальное предупреждение
ускорение, звуковой сигнал, мягкое замедление с удержанием полосы вплоть до остановки. И вот именно благодаря всей этой невидимой части ассистенты G-серии работают плавно и надежно. Вы просто держите руль, а вся сложность спрятана внутри. Ну что, друзья, подводя итог, сегодня я, пожалуй, честно рассказал в основном про плюсы этой тройки. Да, кто-то скажет, я ее слишком хвалю, но это мой канал, мой взгляд, и рассказываю я так, как считаю нужным. Потому что действительно считаю, у этого автомобиля почти нет минусов. Здесь надежные моторы, крепкие коробки, продуманный кузов, отличная шумоизоляция и в целом ощущение качественной, сбалансированной машины. Все собрано добротно, без лишнего пафоса, но с тем самым BMW-шным чувством точности и цельности. Да, кто-то найдет свои минусы. Кто-то скажет, что машина низкая. Да, действительно, клиренс здесь небольшой, но в этом-то и суть. Именно эта низкая посадка, М-подвеска и заниженная база дают ей ту самую устойчивость, точность рулевого управления и сбалансированность в поворотах. Это не автомобиль для сугробов и для бездорожья. Это машина для асфальта, для ровной и чистой дороги. Для тех, кто чувствует руль и получает удовольствие от управления. Кто-то скажет, что подвеска жесткая. Но именно эта жесткость и формирует характер тройки. Это не диван, это собранный отзывчивый автомобиль, где все подчинено драйву и обратной связи с дорогой. Кто-то отметит mild гибрид как минус. Да, конечно, кому-то это не нравится. Кому-то не нравится сама идея гибрида. Но с 2020 года все тройки идут только так. Других вариантов уже нет и не будет. И это новая реальность. Работает система отлично, плавно, без вмешательств в характер машины. Так что к этому просто нужно будет привыкнуть. Отдельно скажу, что в этот обзор я не включал салон автомобиля, потому что про интерьер G20 уже снято гигантское количество видео. Их море. Просто включайте любое, если хочется подробно. Я не стал на этом останавливаться, чтобы не растягивать ролик. Но кратко скажу, салон здесь действительно очень комфортный и современный. Удобные сиденья, премиальная посадка, приятное рулевое колесо. Все сделано эстетично. Подсветка, мультимедиа, Live Cockpit Professional, отличные материалы, цвет салона, панорама, люк, все создает ощущение премиальности. И днем, и особенно вечером с амбиентной подсветкой здесь просто красиво. Если вам нужен детальный обзор салона, включайте другие видео, там все это уже есть. А мы с вами сосредоточились на сути, на тех вещах, которые действительно важны. Так что лично для меня это один из самых гармоничных и честных и сбалансированных автомобилей BMW последних лет. Не идеальные, но настоящие, с характером, с душой и с той самой энергетикой, за которую мы любим BMW. Друзья, если вам понравился обзор, поддержите видео лайком, напишите свое мнение в комментариях и подпишитесь на канал. Впереди еще много интересных роликов. С вами был Никита, канал Автотехник. До встречи в следующих видео. Всем пока. Во время съемки обзора мой дрон DJI Mini 4 Pro зацепился за ветки и рухнул прямо на проезжую часть. Через секунду по нему проехала легковушка. И все. Минус дрон, минус верный напарник. Восстановлению не подлежит. Так что покойся с миром, мой старый DJI. Ну а если кто-то захочет поддержать новый, так сказать, летающий отдел канала, ссылка будет в описании. Это не просьба. Просто возможность помочь, чтобы следующие видео снова были с красивыми кадрами.